Одинокий костер, Муса Джалиль. В ночной простор я жгу костер, вокруг туман, как море. Я одинок, простой челнок, затерянный в просторе. Горит бурьян в густой туман, он мечет сноп огнистый, и смутный свет, минутный след дрожит в пустыне мглистой. То красный блеск, то яркий всплеск прорежет вдруг потемки. То погрущу, то посвищу, то запою негромко. Огонь, светящийся во мгле, заметят ли, найдут ли, на звук, летящий по земле, ответят ли, придут ли.